Помяни, Господи, Давида и всю кротость его, яко клятся Господеви, обещася Богу Иаковлю. Аще вниду в селение дому моего, или взыду на одр постели моея. Аще дам сон очима моима, и веж дома моима дремание. И покой скрани ама моима, донде же обрящу место Господе веселение Богу Иаковлю. Все слышахом я во Ефрафе, обретохом я в полях Дубравы. Внидем селения его, поклонимся на место, и деже стоя стенозе его. Воскресни, Господи, в покой Твой, Ты кивот святыни Твоей я. Священницы Твои облекутся правдою, и преподобнии Твои возрадуются. Давида ради раба Твоего не отврати лице помазанного Твоего. Клятся Господь Давиду истиною, и не отвержится ея, от плода чрева Твоего посажду на престоле Твоем. Аще сохраня сынови Твои завет мой, сведения моя сия им же научу я. И сынове их до века сядут на престоле Твоем. Яко избра Господь Сиона, изволи их жилище себе. Сей покой мой вовек века, где вселюся, яко изволи их. Молитву Его благословляя и благословлю, нищия Его насыщу хлебы. Священники Его облеку во спасение, и преподобнии Его радостью возрадуются. Тамо возвращу рог Давидови, уготовах светильник помазанному моему. Враги Его облекут студом, на нем же процветет святый.